Друзья, мы сегодня на выставке в Кёльне и представляем фирму КАФ. Это замечательная фирма, которая выпускает дверные петли. Сейчас я вам покажу, как они выглядят. Вот это ассортимент дверных петель, которые вы можете приобрести на фирме. Они отличного качества. И что является самым главным и основным, для профессионалов это понятно, как это важно. Вот эту штуку, это доводчик, да, можно выставлять. То есть можно выставлять силу натяжения. Это изюминка нашей фирмы. Кроме этого, вы можете еще заказать крепление для шкафов, для ящиков, тоже с доводчиком, то есть крепление шикарного качества. У вас не будет проблем с монтажом. Ходят очень плавно, и вашему заказчику будет очень комфортно это монтировать. Кроме всего прочего, существуют ограничители. Вот такие крепления для подвесных шкафов. Все, что вам нужно для монтажа вашей мебели, есть у нас в ассортименте. Приходите, заказывайте, обращайтесь.